Так, всім доброго вечора. <реш> Ти що, скидується риба, приїхали на рибалку, вечірня рибалка. Зараз буде двіж. Ми забули GoPro. Ми <реш> забули флешку. флешку для GoPro, так що сьомка буде вестись на супер телефон 2020 року. Розлажуємося. Що у нас по прикормке. Так, и у нас сьогодні Козел. Козел. Никита. Никита, да. <реш> <реш> це для нас, ми не туди, А для риби ми взяли ось. Так, лящ, мегдаль. і що ти взяв, Кукурузу. Все, погнали. Погода, прям шепче. Да. Горик закармлюється, такий у нас сапкатик. Димон Жереха пытается поймать быстрый вот бог тут. Димон, скажи привет. Начинаем потихоньку рыболовную деятельность. Пишла. И что Ой, а ну, да. Оп, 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 оп. Что это? Кто это? Кто это к нам? О, пидлящик, да? Козлик, Хорош. да. Хорош. Хорош. Починились, короче. А ну, Димон. Сейчас, секунду, мячик. Слышь, ну он схватил тоже так красиво. Да, да. да, да. Первый Е, это начало. Поклевки тоже будут, просто мы не ожидали. О! Опять очередная поклевочка. Димон тащит, горик закидывает, чуть Целёшь. не успеваем. <связывая> так зайди чуть, да, зайди в воду. Давай его. <связывая> Хорошенький. А? Ну хорош. Саме тараночка. Такий самий, як і О, гляньте. Так, перенаживляємося. Чинс. Красний білим. Ждемо второго ляща. Так, вшмалили ще одного. Опять неожиданно, просто перезабросилися Сразу одразу покльовочка. Ну что, шо, Гурик, что съесть? Опа, но Сюда. Блять, Так, короче, ну. Это плиточник. Карась плиточник я мой взял. Да, попустила, давай. А Мелочь, да? А -а -а. Сошел? Да. ⁇ -мо ⁇ Так, решили прикусить яишенка с утречка. И сейчас карасик будет Так, две поклевки. Один товарищ не достал. А там вообще происходит что-то непонятное. А ну тяны. Лящ. А, не. Это даже не плиточник. А могло бы и два карася. Ну, могло бы. <существует> <существует> Палатка наша там стоит, тут мы спали. Ну, <существует> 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 так, попытка номер два. Вытянуть для чего? Проверь, резко не тяни, если сядет, потихоньку. Ты сказал, что ты шаришь в этой теме. По чуть-чуть, по чуть-чуть работай, работай. О, все, блин, это плиточник. <laughs> ё мое Мозаичник. Да вы який, а? Мозаичник. Вот это шло, утрешний клев. Так, опять плиточник оттянем. Mm. О, хороший. Не заводи его траву, не заводи. Не, ну это, блин, прям стопроцентный плиточник. <реш> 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 это карп. О, карпела. С, С усиками. Да, карпик. Карпику мы отпускаем, да? Да. Это вы так на видео только говорите. Конечно, что смотрите. Подожди. Да? вкусненький жареный. Я никогда не ел жареного карпа, ба. Ты не поешь. Блин. Да он не хочет уходить. Стой. Да. Так мы рыбы не наловим. А ну-ну. Попустила... Ой, чуть не упал. О, дальняя, дальняя. А, сидит, сидит, сидит. Вот эти они, ряжки 30 тонн. 30, да, О, О, это... По-моему, на уменьшение идет. Он волосатый просто. Это не карп? Нет. Угу. А... У него сорта даже а ну покажи его. Ладошка. Ну, не плитки. Чуть больше. Чуть больше. Е. Карп? Я. Yes. Короче, утренний жор, жор. Только закинули сразу же поклевочка. Ох, это карп, это 100%. А ну, а ну, а ну. Опять плиточник. Ты что, ты что? Это он, это он. Смотрите на красного червячка. Крючки гамакацу. Блять, гамакацу хорошо засыпаем. Вот такой. Поговорим. Плиточник. <реш> Садочок его. <реш> давай, давай, давай. Вид от первого лица. <реш> Я хочу... Ощущ... Угу, это у тебя? карп. Ой-ой-ой, цей Я в шуте. Ваш комментарий. Заходим, пробуем, и все. Да, да, да. Что, Это третий раз. Сейчас запутаешь э, эту удочку. Сейчас надо траву за этой пол прибирать. О, ну давай так. Мини не плиточник. Все Чтобы вы понимали, вода ушла на 2 метра. Все тут было, а теперь что? Сбрасывать. Так, ну що, плів перестав у нас на часах 10 часів. Збираємося потихеньку додому. Не знаю, камери не видно, мене видно чи ні. Наловили надубасили пліточників, зараз покажемо скільки всього. Так що я тут самий... Ну в общем засадком погнали. Дорогі підписники, подписчики, підписники. Собираемсь додому. Не, ну що, хорош. Це все все я не ловив, вони спалы. <гум> да, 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 тут тільки моїх 60 карасів. Їх всього три. Короче, що у нас? Что? <гум> Надо сомика выпустить, кстати. Я його просто думал, он сдохнут. Сомик, ну Там хоть гадюк не мог Сейчас узнаешь не бы не Да, мать. тихо ты его задушишь, блядь. Ах. А, стой, стой, подожди, да. Выпускай его. Ага. Сейчас пиды плавать. Давай. Не хочет. Он на тебя, он поплыл. Ну, норме. Сколько там, плюс-минус? ну Так, в общем, что? 5 килограмм карася вольнул. Плевало с утра. Когда вы спали? Да. Когда урик спал, мы его Плевало с утра. Ой, боже. Да, это твою мать. Наваливай дальше. Короче... Давай показывай рыбу. Та гурик уже половину пишет. Ну і що, все нам показує нашим юним підписчикам. В общем э, ну, 15 кг. Уже бачили, да. Та, Та больше. Та там больше чем-то. Да. Не забуваємо писати коментарі, ставити лайки, підписуватися. Всем пока. Тут коротше свині, свині везде отдыхали. Мне щоб собрать пакети ось поставляли, блин. Все цивільненько все собираю. Пакетик. И увозим с собой весь мусор. А свинота поставляла, короче.